14 березня на ярмарку, який відбувався на площі Леніна, волонтерам з координаційного центру вдалося зібрати 2674 гривні. Також у цей день в приміщенні районного будинку культури відбувався концерт-конкурс. Вхід на захід був безкоштовний, проте була скринька для збору коштів на підтримку української армії. На конкурсі пісня чистого поля зібрали 259 гривень. Ці гроші передали в координаційний центр волонтерів. Ми теж не сидимо на місці, ми просто не сидимо і просто не ждемо, поки хтось щось нам принесе. Ми намагаємося какие-то акции, какие-то мероприятия, и раз, и ходить в организации, в, рассказывать о том, что происходит сегодня, для того, чтобы люди понимали, что война это не там, где-то далеко. И они там для того, чтобы она не пришла сюда. Вот за время нашей работы к нам обратились более ста человек. Вот у нас есть тетрадка, где мы фиксируем всех бойцов, которые к нам обращаются за за люб, по любым вопросам. Ребята приходят первый раз, там, вот нам надо что-то, помогите. И ребята, никто не приходит и не просит, там, дайте нам, там, я не знаю, что-то нереальное. Ребята приходят и 99,9% просят, я там не один, нас там много, дайте если у вас есть возможность, помогите нам лекарствами, помогите нам теми же самыми формами, теплыми вещами, наколенниками, термобельем. То есть это то, что им нужно там. И наша задача им в этом помочь. Наших солдатів підтримують не лише Олександрійці та жителі району, але й українці з різних куточків світу. Вони надсилають посилки для наших військових, да и одяг та продукты харчування. Благодаря нашому волонтеру, который нам помогал Сережа, он сейчас живет и работает в Англии. Благодаря ему мы связались с общественностью этих некоторых городов. Это Лондон, Евромайдан и общественность города... Манчестера. И они нам уже прислали три посылки. Три посылки с важными и нужными вещами. Это форма. Это термобелье. Это теплые свитера, толстовки, флизы. Это вещмешки были накид накидки для артиллеристов, то есть все важные вещи, которые сегодня просто необходимы на фронте. У нас уж так получается, что мы там, к примеру, в четверг получаем посылку в обеденное время, а уже ближе к вечеру мы эти все вещи пакуем по коробкам и отправляем на подразделение, потому что они там им нужнее. и мы стараемся сразу же это все отдавать туда. И вот эти люди, которые вот живут там в этих странах, для них наша война очень далеко, но тем не менее эти люди, они прониклись нашим, нашей бедой, нашими проблемами, и они нам пытаются помогать. Мы им за это очень благодарны, низкий им поклон. Мы эти все вещи, которые они нам пересылали, передаем на линию фронта. И ребята оттуда присылают фотографии с отчетами, что вот смотрите, вот это ваши вещи, мы им уже туда доставили. Есть обратная связь. Если люди за рубежом, для которых это очень далеко, и они понимают, что это надо, то, наверное, нам... Это гораздо гаразд чем им. А їм за это огромное спасибо. приносити допомогу для солдат можна в офіс координаційного центру волонтерів за адресою вулиця 50 років жовтня, 12.